Цель нашего мишрукционного объединения, собственно говоря, одна. Главное ⁇ это содействовать скорейшему возвращению Крыма в состав Украины и под контроль Украины. И для этого мы, собственно говоря, и создали такую площадку в парламенте. Второй нашей целью является, конечно, защита прав граждан Украины, как тех, которые остались проживать на территории временно оккупированной территории Автономной Республики Крым и города Севастополя, так и тех, кто покинул эту территорию и сегодня проживает на материковой Украине, рядом с нами. Все меньше и меньше звучит тематика Крыма в таком информационном поле Украины и в международном эм, информационном поле. Мне кажется, это категорически неправильным, это ключевая для нас ситуация, и восстановление территориальной целостности, и восстановление государственного суверенитета Украины на всей нашей территории, это принципиальнейший вопрос, и мы должны его поднимать на всех тех уровнях, какие возможны.